В травня будет мир, вина заканчивается, а потом, с 1 червня, с Дня детей, у нас распространяется тотальная э, мобилизация. И помимо Юлии Тимошенко, кое-кого увидим, и я тут поставлю на яценюк. Явно совершенно уже вопрос обсуждается. Так это не вода, это сака. Ну сака это сака. сака. Все протрескалось на новом автомобиле. Вот годик, наверное, вот этот оторвется, как на нивах отрывается все. Привіт, друзі, мене звати Олена Курбанова і я надзвичайно рада вас вітає в ефірі Ютуб каналу Курбанова Лайф. А це свіжий випуск російської антипропаганди. Сьогодні ми різаємось, що виявляється в нас геть інші вороги, які стравлюють нас з Російською Федерацією. Спойлер, тепер це не сполучені штати Америки. Але для того, аби дізнатися деталі, лишайтеся із нами. Не забувайте лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на ютуб канал Курбанова Лайф і звісно коментуйте, почути і побачити. У Соловйова потирають руки в Україні, готуються до виборів. Спойлер, ні, але це не заважає їм цитувати, ну, наприклад, слова головної бабусі української політики Юлії Тимошенко. Нещодавно вона зробила резонансну заяву, що, мовляв, західні країни стверджують, що в травні буде перемир'я, а після цього одразу може відбутися навіть не на вибор. Вона назвала це політичною ротацією. Тож, власне, в нас має нібито відбутись повне перезавантаження. Влади, хоча сам Соловйов і всі кремлівські пропагандисти вони не виборів хочуть. Вони хочуть революції, протистояння громадської війни. Он віж так і каже, вона стверджує про вибори, хоча не закликає до того, щоб скинути Зеленського. На основі чого чому в нас легітимний президент, який не може переобратися винятково і тільки через війну і воєнний стан? То ж та. Обов'язково ще раз і ще раз я нагадую: в Україні будуть вибори і президентські, і парламентські. Ми всі сходимо, винесемо вирок владі, надамо владу іншим чи тим, хто лишається. Це як складеться воля народу, але уж точно не через те, як все собі бачить в Вашингтоні чи у Москві. Виходить вона. в белом пальто. Я чувствую, что все-таки вот это вас не оставило равнодушным. Юлия Володимировна. Вот все она вас укусила. Юля Юлия Володимировна Тимошенко. Доброго дня, любимые хлопчики и девчатки. Зараз я вам все расскажу. В конце травня будет мир, война закончится, а потом, с 1 червня, с дня детей, у нас начнется тотальная мобилизация. Перезагрузка перезагрузка ЛАБИ. Лучше да, мобилизация. Да. Тотально? Перезагрузка в на украинском языке сказал, меня, да. что к концу мая война закончится, да. но и будет полная перезагрузка в Да, это Юлия Владимировна. Она причем, она. причем она так приходит, так аккуратно, как учитель в Ты школе. Ты чувствуешь, я владел Я на нее смотрю, но я там помню ее всяких ракурсов, думаю как она. так да. так так без косы. Без к чему? что она так спокойно говорит она же не призывает свергнуть власть зеленского она не говорит как так Калсон, кстати в этом интервью с э, скоттом бастертом он же сказал что зеленский он же не легитимен он сказал зеленский неизбранный президент то есть, так и он так сказал. Вот Бессет свое говорил, а Аркасон свое. Я, я, я внимательно послушал это интервью. Я, я, я вообще не понимаю. То есть, они, они не, не, не просто издеваются над Зеленским. Они вот так вот, знаете, относятся к Украине, ко всему тому, что называется украинство, ну просто с брезгливостью. Да, там чопорно, но все равно внутренне чувствуется, что это брезгливо. Они, не пони... они говорят, это что за страна? Это что за люди? Это что за власть такая? Да нету на Украине никакой власти. И вот это вот на фоне всех этих событий, когда Тимошенко говорит о том, что вот, что ждет у, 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 Украину и готовит выборы, а, кстати, в Днепропетровское очередное убийство пока еще неизвестное, пока не, ну, по, по, подорвали автомобиль с главой администрации, с одной администрацией в городе Днепропетровске непосредственно. Помните, да, мы говорили... Россию уже обвинили? Конечно. Нет. Ну, там, там уже, есть, уже... один из вариантов один из есть, но ну, политическая, борь, политическая борьба идет. И Политическая борьба сегодня Ермак, глава офиса, собирает некий конгресс местных общин, переизбирает кого-то, и он рассказывает, что вот как хорошо собирает общин, то есть ну, регионы все, да, вот по скайпу, все люди с мест, о чем они там говорят, непонятно. То есть официально выборов на Украине нет. Но выборами занимаются и Тимошенко, и, и Порошенко, и Зеленский, причем Зеленский уже сейчас легально, то есть если глава офиса собирает общины, друг что-то рассказывает, что он им рассказывает, он рассказывает, как нужно проводить выборы и когда они э, произойдут, когда состоятся. Я э, здесь э, немножко хочу подискутировать с, с Петром Павловичем Мне кажется, что не будут никакое вот это соглашение пропускать через парламент. Не нужно это соглашение при, пропускать через Но, парламент. Зачем ли, оно никто нужно? никто не пропускал соглашение с Англией, Францией и Германией. Да, это, это зачем нужно? Это это, при, это приз... Да. Вот так вот на наших глазах, но ну, в темную попытается все это, по, по, все это продать, все это сделать. Да ради Бога, пусть продают. Я просто все... любая другая но... власть придет, и все это вот. А вот вопрос в том, да. так а будет все ли как... Я дальше пройду. Еще а будет -то ли какая-то другая, не другая не власть? Будет ли вообще какая-нибудь другая конечно, власть? Я Весь Васильевич намекает, что а потом Трамп с Путиным решат. То есть Трамп и Союз, Владимир Владимирович, вы делаете все, что хотите. Политическая власть, пожалуйста, на территории Путина бывает. Но просьба, Вот все-таки вот... Выполнить взятки именно себя учить, Так оно выглядит. <laughs> то есть вы на это намекаете? Я не то, что намекаю. Я когда посмотрел, спасибо большое э, вот этому Илону Маску, который показал даже мне. Он говорит, смотрите, это... Россия с Соединенными Штатами Америки, она вообще вот рядышком. говорит, ты что, Нет, я знал, но я спр... так, как <laughs> он <смех> это <смех> сделал <смех> <смех> красиво. Нет, конечно, Ну послушайте, он же делает это красиво. І ви не повірите, але в сусідній студії пішли ще далі, стверджуючи, що цей меседж про завершення війни у травні навмисно вкинули європейські лідери. Мовляв, саме з Тимошенко вони хочуть зробити нового лідера. Пробачте, нову лідерку України. Так виглядає план Європи. Дивовижна любов до того, щоб шукати якісь і будувати теорії змови. Тимошенко сказала те, що вона хотіла сказати, але я не пам'ятаю жодного успішного кейсу, коли б нам хтось намагався нав'язати якогось лідера. Як ви собі це уявляєте, Брюссель каже, все, Тимошенко ваш президент? Добрий вечір. Так днями нещодавно воєнно злочинець Путін пропонував зовнішнє управління через ООН. Чим це відрізняється? Росіяни ніколи не збагнуть раби вільної людини не зможуть усвідомити так? Треб залишиться тем, кому навязывают раз по разу Путина, кажучи про те, что альтернативы не існує. Вільна людина призначает своего лидера и, когда треба, его сносит. Дату Тимошенко возможного окончания конфликта произнесла абсолютно новую. Сама на эту дату придумала. Ой, очень сомневаюсь. Поэтому началась большая игра. Тимошенко это не американцы. Тимошенко нам показывают как возможный вариант, прежде всего, европейские, некие европейские элиты. Эм, надо быть очень наивным, чтобы э, не связать вот то, что некие европейские элиты показывают нам э, Тимошенко с вопросом о российском газе и о, тем, что, и о том, что этот российский газ, э, если все опустить на самотек, станет американским газом. Но ну, вы же знаете, что разница между э, российским тоталитарным газом и американским демократическим газом вот, по восстановленной ветке северных потоков, она примерно в два раза да, по цене. Но за да. демократию это вам не лобби укушать, за демократию вам надо платить. Вот они и будут платить. Поэтому некая да, группа в европейских элитах начинает прорабатывать план «С», подчеркивает не план «Б». Это план С. План А это военное обострение, план Б, вот это вот не спрашивайте, я пока не знаю. Вот это план С. А дальше добавьте сюда военно-экономический союз э, Сербии и Венгрии с возможным подключением к нему э, Словакии и возможным изменением ситуации в Австрии. Вот это компотец, такой геополитический, геоэкономический. Да, который можно будет пить. Потому что тот компот, который варят сейчас европейские евроглобалисты, евроатлантисты, вот такие вот, ну, это, конечно, звучит как масло-масло, но я подчеркиваю, что это масло на маргарине. Действительно, это не масло-масло. Да? Вот тот компот, который эти варят, на мой взгляд, пить нельзя никому, даже самим евроатлантистам, но они его пить и не собираются. Да, но главное это насколько вот эти вот евроатлантические элиты смогут дать бой Трампу. Вот если они Трампа, они, они почувствуют в позиции Трампа слабину, они смогут начать качать Соединенные Штаты, то а вот эти вот все альтернативные планы, и они будут множиться как грибы после дождя. И я думаю, что мы и, и, и помимо Юлии І машинка, кого увідім, і я тут поставлю на Єцинюка. Вічесі. І вочовець в Кремлі остаточно прийняте рішення: ніяких перемовин і ніякого завершення війни. Ну тобто, робити вигляд, тягнути час, зустрічатися, перемовлятися так, приймати рішення ні. Вони бояться завершення війни як вогню. Тому що, попри те, що цілі СВО таки не були оголошені, ніхто не розуміє, що це. Все одно успіхом їхню воєнну кампанію назвати просто неможливо. А тим паче, коли їх співставити ці результати із російськими втратами? Тож пропагандисти вже кажуть: якщо під час перемовин Україна залишиться, а ми обов'язково залишимося, то мовляв, прийдуть фронтовики до Росії і знесуть владу, бо будуть це сприймати як акт зради, От тільки я не пам'ятаю, а що. Хіба на початку СВО, воєнний злочинець Путін, говорив про те, що вся Україна має стати Росією? Ні, там же було так: захистити російськомовних Донбасу, російськомовних захистити, хоча це і не заважає пропагандистам стверджувати, що вони не тільки чотири області заберуть, виявляється, туди треба додати ще Миколаївську і Одеську. От тоді все питання буде вирішено, і всі будуть задоволені. Шкода, що не знайшлося жодного притомного опонента в цій студії для того, щоб пояснити, що скоріше росіяни візьмуть за обидві щоки, хоча вони і так це роблять понад три роки, аніж їм дістанеться Україна. Если начнутся переговоры, которые закончатся тем, что вот эта нынешняя Украина нацистская останется, до зубов вооруженная, смею вас заверить, фронтовики придут сюда, в Россию. И тех, кто эти переговоры осуществлял, скорее всего уничтожат. И скорее всего сметут власть. Потому что это будет воспринято фронтовиками и всей активной частью российского населения как акт измены. И что это, по сути дела, похищение победы. Мы могли разгромить, а у нас победу похитили. Просто отдать Украину России не получится. Уже Зеленский точно на ДБ встанет, и Европа встанет на ДБ. А значит, и в Штатах его объявят предателем. Не пройдет. Значит, нужны какие-то этапы. Первый этап – это прекращение военных действий и передача России тех земель, которые позволят здесь, в России, это принять как победу. Какие территории? Ну, во-первых, это четыре области, которые входят по Конституции. И, конечно же, Николаев и Одесса. И судя по тому, что про Николаев и Одесс речь уже идет, видно из трепетных заявлений Зеленского, что он не потерпит, чтобы Одесса перешла к России, что он там будет бороться и так далее. То есть явно совершенно уже этот вопрос обсуждается. Что касается Харьковской области, то же самое. Она тоже, вероятно, может, может по этому примеру это войти. Если вот эта вот Малороссия Мовороссия войдет в состав России, это победа Путина. А Трамп это может подать как великий успех Соединенных Штатов Америки, который позволил прекратить войну. И все. Ну, а тепер хвилинка високого і великого мистецтва із російських боліт. До речі, ви розумієте, що коли ми говоримо про болота, ми не намагаємося стібатися, жартувати і принижувати. Це факт. Ми показували вам, як російські регіони перетворюються на сміттєзвалище, як лайно це таке абсолютно нормальне явище для багатьох і багатьох російських міст. І тут у нас ще одне тому підтвердження. Абсолютно дивовижне явище на Росії в одному із гуртожитків виріс двометровий сталагмітс Фекалій. Двометровий. Я вже не знаю, як його заміряли. Він створився на першому поверсі і виріс до гігантських розмірів. Я просто знаєте завжди думаю про хазійновитість українців, про те, наскільки ми. Обережні, чисті, охайні, наскільки для нас абсолютно все важливо, як би ми не жили. Бідно чи багато. Кожен наш куточок, кожна наша оселя, вони не, неймовірно обласкані власною турботою. В Росії все не так. Тобто в тебе росте сталагміт, і ти такий, боже, яка краса, що це таке? Звісно, всюди зловонні калюжі. І це показують ще й по російському телебаченню. І що ви думаєте, щось зміниться? Спойлерні. Ну и вот, собственно, еще новости из Серова. В одном из городских общежитий из-за проблем с канализацией вырос двухметровый сталагмит из фекалий. Ледяной нарост образовался на первом этаже, очень быстро он разросся до гигантских размеров. Вокруг стояли зловонные лужи. В тот год мы уезжали в отпуск. Вы не могли даже выйти. Тут, Тут вообще, Вчера бабушка у меня вышла лопатой, даже вот эту всю воду. Так это не вода, это сака. Ну, это сака. Все туда. Потому что невозможно проходить. В общежитии давно жалуются на коммунальные проблемы. Подъезды промерзают, с крыши периодически капает вода. Из-за постоянной сырости разрушается лестница, стены и потолок. Со сталагмитом в итоге справились с помощью топора. Но нет никаких гарантий, что он не вырастет снова. И на останок, друзья, огляд на витчизняный диво автопрому. Розкажемо вам про мрію всіх чорних самиць, які на СВО втратили своїх коханих, але замість того отримали гроші і вклали їх в ладу. Отже, огляд на ладу гранту новеньку за півтора мільйона рублів, яку склепали навіть не з того, що було, а просто із з гівна і палок. Такого навіть, як кажуть експерти, на старих газелях немає. Все топорно зроблене. Машина іржава, задні фаре... фанери взагалі із іншої машини. Якість резини повне лайно, як і все в Росії. Через рік все потріскається. Ну а в, зал... в салоні взагалі ніякого комфорту. Ось на що здатна винятково, і тільки Російська Федерація і президент Путін, який так любить розповідати про укріплення Росії. после введения всех санкций. Вот они, технологии 21 века. За миллион четыреста тысяч рублей. Они просто взяли и отпилили половину гранты. Заднюю часть продали на запчасти. А сюда вот приварили вот такой вот кузов. Посмотрите, какие здесь пластины проставочные лежат для регулировки. Я в шоке, конечно. Такого даже на газелях уже давно не видел. Вот это просто швеллер держится на кнопках, смотрите, на клепках. Просто и забрызгали антикором мовилью. Сюда вот они приварили вот такой вот поддамкратник. Автомобиль очень часто ржавеет, поэтому его брызгает краска. Видите? Уже не стали заморачиваться, просто краска брызгает сюда и все. По задней части это вообще что-то с чем-то. Задний фонарь от газели, по-моему, стоят. Глушитель. Ну, вазовский какой-то, но переварили заднюю часть от глусак. Видите? Запаска под автомобилем. Качество резины вообще очень большие вопросы посмотрите все протрескалось на новом автомобиле вот годик наверное вот это оторвется как на нивах отрывается все смотрите подкрылки пластиковые с толщиной как лист бумаги вот просто смотрите здесь крышу отпилили не стали заморачиваться прилепили кусок пластика какого-то который видите вот просто торчит вот видите на пол сантиметра на сантиметр здесь понятное дело, швы. Вот, где-то попал герметик, где-то не попал. Открываем дверь. Надеюсь, вы этот звук уже услышали. Поближе сюда поднесу камеру. Ну, вот такое решение, ребят, не знаю. Задумано, наверное, так. Так и должно быть. Стенка на саморезах. Ой-ой-ой. А здесь-то какую-то вешалку они придумали. Нифига себе. Подогревов нету кондиционера нету, магнитолы нету, подушек безопасности нету, зеркала заднего вида нету, здесь никакого зеркала нету, работягам не нужно смотреть в зеркало. И вот такое тоже, смотрите, ребят, здесь саморез торчит, а дальше везде клепки пошли, то есть этот саморез нереально было убрать под пластиковую клепку вот это вот. Ну, в общем, вот такие вот автомобили. Кстати, написано «Зимняя резина в подарок». Ну, она же то очень сильно нужна сейчас весной, когда уже везде асфальт открылся. Через буквально неделю уже все растает. Вот такие вот нужные подарки от автоваза. Точнее, не от автоваза, а от официальных дилеров. Вот посмотрите, ребят, на Крыло. Зазор снизу, сверху. И, как я сказал, в цвет оно не попадает, это 100%. Ну і допоки росіяни на свої лада гранта їдуть до пекла, ми друзі наблизились до фіналу. Не забувайте ставити лайк цьому випуску, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф, коментуйте, почути і побачене. І звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі.